І, хоча в офісі президента подробицями зустрічі Андрія Єрмака з командою Трампа не поділилися, виданню Wall Street Journal вдалося дізнатися деякі деталі. Так під час спілкування з американцями, Єрмак, нібито запевнив їх, Київ готовий до закінчення війни, але це має бути стійкий і стабільний мир, а не тимчасовий. Додав, і він, вочевидь, натякаючи на гарантію безпеки. Однак видання вказує радники новообраного президента США не виявили особливого інтересу до пропозиції членства України в НАТО як гарантії на нападу РФ у майбутньому. Натомість вони нібито пропонували під час дискусії мирні ініціативи, які визнають окупацію Росією 20% території України та не передбачають нашого запрошення до альянсу. А Ось видання CNN стверджує, що насправді ця зустріч, нібито, не мала на меті обговорення потенційного мирного плану або врегулювання війни. Натомість українська сторона намагалася дати команді до Трампа свою оцінку ситуації на полі бою та налагодити з американцями взаємодію. Зокрема, наша делегація запропонувала їм загальний план своєї оборонної стратегії за словами одного з джерел видання без безпековий радник Трампа Майк Волз і віцепрезидент. Джейк Дівенс під час зустрічі надавали перевагу режиму слухання. Водночас українські посадовці вважають, що їм це вдалося, і вони залишилися задоволені зустрічю. Детально про все це будемо говорити із журналістом, та видавець науковий співробітник Атлантичної ради Пітер Дікенсон. із нами уже на зв'язку. Наші вітання вам, пане Пітере. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, говоримо ми про візит української делегації до Сполучених Штатів Америки. А розкажіть, будь ласка, нам детальніше, як цей візит сприйняли безпосередньо в Америці і медіа, і політичні еліти, Якою вони визначили мету цієї зустрічі? Ну тому, що нібито йшлося якраз таки про методи врегулювання війни в Україні. Але в офісі президента України говорять про те, що ну це не було першочерговим завданням. Просто познайомитися і нашу позицию. Да, действительно, процесс только начинается. Команда Трамп еще не пришел в власть. У них еще впереди больше, чем месяца, где-то там 6 недель. И они пока формировать свою позицию по поводу потенциальной конец русских вторжений в Украине, какой-то там переговоров. То есть сейчас uh, это единственное, что можно конкретно сказать, скорее всего, по поводу визит uh, Ермака, это то, что это, это было... Эм, это освещалось в американский пресс, и они показывали, это показывало, что Украина готова к переговорам. Пока мы слышали из русской стороны, что они не интересуют особо, они не спешат к переговорам с Америкой, они наоборот хотят показывать, что у них все, все uh, по поводу как, как идет война сегодня, день, они более-менее устраивают, они требуют uh, их условия. И не, не, спешат, чтобы показывать, что им интересно было какие-то переговорные процессы. То есть, и наоборот, сейчас Украина, Украина дал сигнал, что им этого интересно, они готовы слушать американские позиции и хотят uh, быть конструктивным партнером для потенциальных мира. Але схоже, що в Україні і Сполучених Штатів Америки вже є такий великий камінь спотикання, який називається НАТО. Ну тому що Україна бачає саме в альянсі ті гарантії безпеки, які можуть ну, послужити стримувальним фактором для Російської Федерації, не напасти у майбутньому. А сполучені штати Америки не надто позитивно оцінюють цю ідею. Да, вот в позиции команды Трампа пока не совсем известно по поводу НАТО, но мы знаем из плана, который был опубликован э, апреле месяца в этом году, э, который был автор Келлог, сейчас новый энвой для, для Украины, э, что это ну, этот рассматривал э, заморочка украинские, э, натовские позиции, что вот как минимум 10 или 20 лет э, э, отлежили этого вопрос, чтобы не рассматривали как вариант для Америки или для НАТОвского альянса украинские То есть пока, конечно, выглядит, что это не очень актуальный, но э, в том числе, когда Келлог писал свой тезис, он писал конкретно, что Америка должны давать и, и другие партнеры должны обязательно давать Украине э, серьезные гарантии безопасности, которые э, ну, по понятию всех скорее всего, это должен быть на уровне НАТОвский э, следство. Поэтому возможно, что НАТО э, следство не сейчас актуальный для Украины или не реальный вариант, но все стороны, э, и Америка, и Украина понимают, что без каких-то серьезных безопасности, гарантий безопасности Украины э, никакой перемирия не могут состояться. Так, і в першу чергу наголошує на цьому Україна, але ці гарантії безпеки вони мають бути ну такими, щоб Російська Федерація точно не використала наступних там рік, два, три, п'ять для того, аби перерозброїтися і в наступному напасти ще. І тут ще такий момент, пане Пітере, стосовно тимчасово окупованих територій, тому що в тих моделях, які зараз розглядаються у Сполучених Штатах Америки, ну більшою мірою йдеться про те, аби ну. Заморозити поточну лінію фронту, а вже як там будуть повертатися території, які Росія ну зараз на провеликий жаль завоювала. Це вже другорядне питання. І як до цього підходити? Ну тому що українська влада говорить про справедливий мир, але це не зовсім справедливий мир. Ну, понятно, що там ще неправедливий, але це єдиний варіант, який зараз пропонує Україна. Сейчас никто, и Европа особо, и точно в Америке, никто не говорят по поводу а, полностью освобождения украинской территории, к сожалению. Мы слышим только по поводу... Единственная тема, которая сейчас под серьезный вопрос, и который а, типа, в серьезном уровне, это, это формат безопасности Украины на будущее. А, и Америка, и Европа не обсуждают уже полностью освобождаются, освобожденные украинские территории или границы в 91-м. Они уже ну, по, по, по понят, понимают или, или, или принимали решение, что эта территория, которая сейчас принадлежит Россия, Украина, это 20, ну, почти 20% страна, будет принадлежить Россия в дальнейшем. Этого признавать никто не собирается, то есть никто в международный уровень ни Запад и в том числе и ни другие страны не будут принимать этого, не будут признавать этого территория как э, официальный час РФ, Федерации, но они будут относиться к этому как э, де-факто русские оккупированные территории на дальнейшем и будут требовать от Украины, что Украина согласилась на дипломатические решения этого оккупации и отказывали от э, дальнейшего военные действия, чтобы освобождать эту территорию. То есть это будет типа статус, как при Балтике был в времени, совет, в времени холодной войны э, и другие территории э, в мире, которые сейчас неофициальный статус, где русские войска оккупированы, русские войска. То есть, э, конечно, этого не то, что ожидал большинство украинцев, не то, что обещал или, или требовал украинский власти, но это то, что сейчас мы, мы видим. А поясните, пожалуйста, еще такую вещь. Ну, потому что, с одного боку, выходит Джейк Салливан на oh. Ну так би мовити, публіку і говорить про те, що е, до кінця каденції Джозефа Байдена вони Україну засиплять е, ну, військовою допомогою, і це буде прям дуже дуже потужний пакет. А з іншого боку, виходить спікер Палати представників е, пан Джонсон, який каже, що не буде навіть ставити на голосування той пакет на 24 мільярди, який запропонував Джозеф Байден. Ну якось пазл не складається. Но ну, новые деньги для Украины не будет, понятно, до того, что Трамп станет президентом. спикер Джонсон подставил уже точку на этот вопрос, то есть это всем уже известно. Но очень много денег уже были согласованы и еще есть. То есть у, у Байдена есть возможность отправить достаточно серьезные средства для Украины в ближайшие 5-6 недель. И он, насколько мы видим сейчас, он так он, он, он направлен на эту на задачу. он будет это сделать. То есть мы будем видеть в Украине достаточно серьезный а, дополнительный американский помощь, но не будет никаких голосования по поводу большой новый транш. Это будет вопрос Трампа. Но то, что мы видим сейчас от стороны Байдена, скорее всего, это уже тоже был согласованный с командой Трамп. Так же, как решение по поводу ударов России с американской оружием, тоже был, скорее всего, согласованный с командой Трампа. Насколько Трамп понимал прекрасно, и его коллеги, насколько мы видим, тоже понимают, что договориться с Путиным, иметь, вводить какие-то переговоры с Путиным, надо сделать из позиции сил. И сейчас американские позиции, и в том числе украинские позиции, в первую очередь, не так сильны, чтобы идти на переговоров с Россией. То есть надо укреплять позиция, это надо сделать через военную помощь, они должны показывать, что Америка не только хочет переговоров, не только хочет мира, но готов, если надо, укреплять Украину и поднимать уровень военной помощи. За вашими оцінками, пане Пітере, чи вдасться нам загалом знаєте налагодити ось дуже позитивний зв'язок із новою адміністрацією Дональда Трампа? Ну тому що з одного боку Володимир Зеленський саме та персона, через яку Трампу оголошували імпічмент. І це факт. Чи не виникає зараз в Білого Дому якісь в 47-го майбутнього президента Сполучених Штатів Америки якісь не знаю там побоювання стосовно цього питання? І до речі, щодо представництва делегації, чи немає ну там в американському політикумі ну, такого сприйняття? Чому до прикладу там делегацію очолював і приїжджав саме керівник офісу президента, а не той же ж міністр закордонних справ? Но отношения Трампа с Украиной это, конечно, очень сложный и проблематический. Он показывал много раз, что он поклонник Владимира Путина. Он, он очень хочет иметь хорошие конструктивные отношения с Россией. И в том числе с Украиной у него была очень тяжелая история. Вы, вы запоминали про его импичмент. И даже до этого было много моментов, которые можно назвать ну, не, не дружеские или неудобные. Но мне кажется, что здесь главный не личное отношение Трампа с Украиной, но отношение Трампа и свой американский электорат, и своей позиции на мировой поле. То есть он не хочет начинать свой второй срок, президентский срок с какой-то позорной решения или, или, поражения, так как было у Байдена, когда он, он забрал, забрал свои войска в вот Афганистан в позорном виде. Он, наоборот, хочет показывать, что он сильный лидер, что его уважают в мировое общество, и он, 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 он понимает, скорее всего, что он должен это сделать именно в Украине. То есть ему, ему лично заинтересован показывать весь мир, что он сильный лидер через его позиция по поводу русской война в Украине, и как он будет это решить. Поэтому mm -hmm. то, что касается отношений Трамп и, и Украина, это, наверное, на второй план. Здесь главный, ну, хотя бы надо, надо надеяться на uh, его uh, интересы uh, мировой и как он должен, ну, как он не хочет начинать свой срок uh, с какой-то позорной... Пореження. Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення, за те, що допомогли так би мовити, поглянути на те, що відбувається із середини. погляд по той бік океану. Пітер дікінсу журналіст, публіциста, видавець, науковий співробітник Атлантичної ради, був із нами на зв'язку. Рухаємося далі.